Всем привет, господа! Мы в Академии Вольф делаем себе горячую воду, хотим чаю попить, и ручки надо помыть. Но вот тут все для специалистов предусмотрено. Александр нам все рассказал, показал. Да, у нас и солнечный коллектор на крыше висит здесь сейчас. На нем сегодня 49 градусов, снимается тепло и полностью водный вливатель 300 литров греется Вот, отлично. от системы солнечных коллекторов. Отлично. Плюс у нас здесь система вентиляции, система автоматики, все подключено к газу, все можно приехать, посмотреть. Вот это я понимаю. Когда можно все включить, потыкать, пощелкать, то это намного интересней. Это намного веселее.